С вами, как всегда, я Спрутель Чикенгана. Ну, сейчас, к сожалению, мы не будем играть в Чикенган. Сейчас мы будем играть в Метель. Я покажу, как пройти все 4 главы. Ну, а мы начинаем. Итак, мы уже появились. Сходу берем отмычку, открываем. Ну, это вы уже все видели. Нужно выбираться отсюда. Кстати, пароли вы можете просто либо в интернете посмотреть, или если вы знаете, то просто вводите пароль, я не Твою же знаю. мать! Пароль, а поэтому я воспользуюсь рекламой. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. И, кстати, походу маньяк слепой, потому что разбитое зеркало всегда, разбитое стекло всегда это просто показывает, что кто-то есть. Или кто-то пытается бежать. И при этом он это не замечает. Какой-то тупой имени маньяк выбился. Видимо, показалось. Да-да-да, тебе показалось, там иди, пукай. Какай. Беги. То есть включайте, если не получается. Ладно, подожди. То есть все, ребят. Вот. Смотрите, я эту игру уже много раз перепроходил. Так что я знаю, как она проходится. Видео я просто снимаю для того, чтобы заново перепройти игру. Твою же мать! А это я там пержу, сюмлю, какаю, лежу. Еще он может сказать этот кокет. И, кстати, мы не нашли больше предметов. Ладно. Погоди-ка. Чё, я тебя заколю сейчас? Выпустите, я тебя Что-то заколю. здесь не так. Пилкой по металлу я тебя разрежу. Это заколю. Видимо, показалось. Да-да-да, показалось, уже иди сюда. А нет. Да что? Ага. Да-да. Прям подсказывала игра, походу. Да-да-да. Реально подсказывала. Так, так. Все. Кстати, хочу сказать, что там другие главы будет очень трудно проходить из-за того, что там маньяк будет буквально постоянно к нам заходить. Ой, спасибо! Ой, спасибо! А можете пойти отсюда? Так, И погоди-ка. больше не приходить со своим, ну погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, однозначно. Я даже не Видимо, знаю, что... показалось. Тупее. Ребят, я даже не знал, что тупее. Маньяк не пробуется Пасха. Потому что он уже какой раз приходит и просто говорит. Показалось, хотя это стекло бросается в глаза.
Daisy, Daisy, if you run me too, I feel crazy. Давай быстрее, да давай быстрее, давай давай, быстрее. давай. Да доедь ты сарманка, кого еще доедь, GP, ты еще быстрее. Ничего я тебе не открою. Иди какай там. Давай. Кстати, я специально разбил, потому что... Было быстрее. Сам будь ты проклят, спрыгни просто туда. Ну, он просто не умный, он более умный. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела. Ребят, извините, то, что просто включил запись. Я думал, что просто уже надо включать запись. Нужно Так. поскорее найти выход. Ведь минус не за на какой там код от этой двери. Кстати, маньяка зовут Фрэнк. Иди ты, Фрэнк, баню. Что за черт? Не сри. Надеюсь, она ничего не заметит. Только так. Нет? Не сри, только там. Ну не говорит тому же свое проклятие. Долбаный 246. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Не, ну нафиг, а то он меня еще убьет. Забьет. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Слушай, а ты всегда таким дурачком был. Ну, вроде все на месте. Давайте возьмем отмычку, разбежимся и ему по роже дадим. Я думаю, это правильное решение. А то, что он тут свои команды дает. Офигел? Он, походу, слишком много офигевал. Твою же. Что за шум? Я тебя. Надо то успеть, это успеть. Надо это закрыть. Надо... Мы успели! За все время мы успели это сделать. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был? Нет же. Кто-то просто накакал. На проклятие. Вроде все на месте.
Да иди ты быстрее до второго. Я уеду на Морова. Да уезжай ты. Кстати, что там за бумажка? Меня маньяк похитил, ребят. Купить невидимые чернила, выкинуть мусор, не сделано. Или не сделано. Поставить будильник. Положить ключ-карту в сейф. Вы знаете, что это означает, если он ушел? Это означает, что я буду здесь хозяйничать за него. То смотрите, что это. Он тут наделал. Не, бить он хочет, мало ли. Перехочет. Ребят. Нет питания. Ты что там шумишь? Да это не я сумел. Это ты там просто накакал. На проклятие себе. Тем, что ты меня запер здесь. Но я тебя сбегу, потому что ты безмозглый маньяк. А я хотя бы с мозгами, а не как ты. Приходишь, говоришь, что-то здесь не так. И уходишь. А? Да что? Погоди-ка. Ты сейчас тупой или Здесь притворяешься? кто-то был? Нет. Есть кто-то. Ну, вроде все на месте. Да. Все, теперь все закрываем. Ребят. Предохранитель. И моя нелюбимая задачка с Вольт. Что вы хотели? Вольтные килобиты сами себя не возьму. Поэтому послите, гуглите, не знаю просто как. Как в метели сделать килобитный вольт? Не, просто вольт. Ребят, пожалуйста, извините. Опа. Маньяк, ты совершил большую... Ребят, перед тем, походу, маньяка нас убьет, он дает нам шанс выбраться. Сам того не понимаю, походу. Увидели, я что-то капкан не наступил. Блин. Стойте, давайте в следующий раз эту главу пройдем. Я ее пройду в отдельном видео. Приступаем к главе В связи со 3. сложившимися обстоятельствами, ехать на неопределенное время. Все. Ребята, какая же досада. Нас опять похитил маньяк. Нас опять похитил тупой маньяк. Безмозговый опять. Это я тут шум. Что за шум? Это я тут шум.
ключ, черт. Где вы вид, что я какаю просто. Маньяк, уйди, я сру! Уйди, собака, маньяк, я какаю! Куда меня какаю? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Будет все на месте. Ребята, у него реально мозгов нет. Я не понимать. Как можно меня не поймать? Что у меня такой звук? Что ты делаешь? Все. Ключ, ручка. Кстати, одного того щитка, который выключает у двери. Да это идет уже пердун. Маньяк. Кстати, ребят, это существо зовется маньяком. Зовется тупым маньяком. Пошел. Сейчас все хорошо. Ключину на базе Ирину. Подождите. Все, ребят. Ой. Мы можем идти к нам. Кстати, напишите, почему большая часть из вас смотрите видео без подписки. Я вам просто там... я вам в конце поставлю сколько людей видео без подписки. Покажу. Что это такое? Быстро подписались. То на этом канале не будет выходить только Чикаган. Здесь будут выходить другие игры. Помимо Чикагана. Кстати, смотрите. Так. Да-да-да. Кассета. Кстати, не спрашивайте, где другую кассету найти, я не знаю. Кстати, это говорит Юджин. Юджин, если ты мой канал смотришь, тебе привет. Сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных сюжетов. Да, прям за кучу различных зарт. За 4 зарт вы поиграли. За кучу. То есть, это куча, это куча. Ничего. И чё? А меня разбили. И чё, где? Ничего, где мне? Что ты, чё? Алло. Я не понял. Это что такое?
Кстати, да, у меня 17 я вспомнил. Как это делать? Раз, тахарба. 513, 513, 513, 800, 513, 513. Топор! Медвой стоит горой. Это я там сру. Здесь плечо. Кстати, было бы еще сложнее проходить, если бы он замечал такие мелкие вещи. Как, например, он бы крикнул: кто забрал топор? Кстати, мы проходили концовку с Адель уже. Но я не показал. Это было в спидране. Не на стриме, а просто было в спидране. Да. Ага. Я уже красный. Культурно не получится. Кстати, такой мем. Зараза. Ну, вы просто не забывайте, что маньяка шиза. Он не может слышаться какие-то другие звуки. У него просто шиза. Он уже шизанулся. Это прям как Наруто просто. Наруто в канале было. Генка шизанулся. Он один Генка пошел и шизанулся, походу, реально. Я бы сказал, да за башкой трудился. Сидел у берега один рыбак, он ждал поклевку целый час, как вдруг стал новых тучи, в небе показ огонь, который за дождя исчезли. Из звезды осталось несколько грустный взгляд у рыбака. Кстати, это отсылка на, походу, Schoolboy Runaway, потому что я не знаю, как Schoolboy Runaway. И я просто... Причем здесь Schoolboy Runaway? Просто. Потому что там тоже был рыбак, и здесь тоже скин на рыбака. И получается, рыбак это и есть маньяк. Кстати, скоро можете подождать немного, и у меня выйдет просто фильм по Чикингану. Если я его, конечно, успею доделать. Это я насрал. Ой. Будь ты проклят! Маньяк, как кусок тупого. Ты ничего не можешь сделать. Жертве. Генка шизанулся. Генка шизанулся. Генка шизанулся. Генка. Вот видите, куда я пальцем показываю, вот белым. Вот это Генка, он шизанулся. Он реально шизанулся просто.
Кстати, я в конце вам покажу просто... Не, давайте я просто... Угу. Подождите. Подождите, я вот пошел. И что здесь страшного? Эй, ты снова меня ударил. А ну, получай. Открывай! Иди ты сюда! Вот это я, конечно, хотел показать, а не то, что он там говорит. Я хотел просто показать, что там дружок либо приходит. Он такой. Артист второй год подряд это уже не весело. Можно быть? Нельзя! Не-не-не, это не за тем, что вы подумали сейчас сделать я хочу. Это не то, что я хочу сделать. Ребят, я хочу открыть дверь. Зайти в дверь. Отлично место, чтобы справиться. А не то, что вы сейчас подумали. Я хочу иситься в игре. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Сам ты гад! Обзываться плохо. Поэтому я тебя закрою сейчас здесь нахрен. Чтоб ты не выбрался. Дурака кусок. Все. А ну отпусти, собака, я тебя сейчас выброшу. Тупая ты. Я крутой, я маньяк, избежал почти все главы. Мне только одну пришлось перенести на другую игру, потому что там невозможно было пройти, потому что маньяк бы меня спалил, когда бы прошел. Иди, гафик! Не буду я стоять! Ты дурака коса! Ах ты! Сам ты! Я тебе даже ничего не сделал, я всего лишь кого-то девушку спас. Ну, что ты не прибил несколько раз. Ее вот ты, а себе. Так алло, идиот, у тебя бычка есть, а пыры. Верить. Ладно. Ребят, думаю, мы на этот раз пройдем концовку без АД. И что у меня с концой? Подождите. Почему она у меня вот такая быстрая? Моя нога! Ты что, не можешь выбраться? Идиот.
Подожди. Чё у меня реально с чувствительностью? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Ладно, эту главу мы тоже перенесем. По крайней мере, я показал, как пройти 2 главы. В следующем видео я покажу, как пройти еще 2 главы.